Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 13 сентября 2024 года. Вот эти новые законы, это просто что-то что, -то, что -то с чем-то. додаток Монобанк, установил. Сделай фотографию, сделал. Установи еще один додаток «Дія» с паспортными данными, установил. Пройди игру Counter-Strike, прошел. Поздоровайся на улице с женщиной, чтобы она сказала, что ты тоже ты с тобой весело и хорошо. Поздоровался. Дальше. Все это нужно сделать. Потом, сидя в церкви, ты должен зайти в разум, друзьям, получить подтверждение на то, что тебе разрешено проходить дальше. Получил разрешение. Двигаемся дальше. Это что за законы такие вы выпускаете, вы мне можете объяснить? Как, как с этим люди живут? Пройди Counter-Strike, установи новую игру, уже новая Sims установились. Пройди игру, сделай домики, всем поустанавливай в квартире мебель. Это законы такие у вас? А, а, а я вообще устра, устраивался на работу, чтобы тебе пиццу приготовить. Пойди, пойди на поле, поохраняй пшеницу. Ах, поохраняли. Приди на завод, переложи тонны спиной. Переложили. Это что за у вас такие законы? Вы мне объясните. Это, это чтобы просто мой телефон работал. Вы можете представить? Это вот такую вот я делаю комбинацию. Пойди на картошку, переложи картошку, морковку, буряк. Все переложи. Это чтобы одна кнопка только работала. Короче, ладно. Шутки шутками. Компания, мне сказали монобанк. Сделайте мне, пожалуйста, этот монобанк. Потому что, что я вам сфотографирую? Я сейчас буду от тебя фотографироваться, буду перед тобой.